Пробившись через армию зверей, Сяо Янь с командой достиг легендарного дерева Бодхисаттвы. Наконец нам показали его во всей красе, древнее сокровище, что входит в топ-10 на континенте Доуцы. Немножко было странно, что предки, да почтенные воины на своих двух ногах убегали от зверей. Они же могут создавать пространственные разломы и мгновенно телепортироваться. То ли в серии усилили зверей, то ли ослабили экспертов. Так или иначе, воспользовавшись помощью семени Бодхисаттвы, команда Сяо Яня успешно подошла к древнему древу. Однако клан Хунь и Небесные Фениксы уже были здесь. Дерево охраняли 3 марионетки уровня мнимого святого Банше. Хотя, как мы помним, в оригинале их было 5. Но и групп, что вышли из блокады зверей, было намного больше. Не только команда Сяо Яня, команда Хунь Юя и команда Небесных Фениксов. В серии каждой группе достался один противник уровня мнимого святого, одна из этих марионеток. Судя по трейлеру, будет очень зрелищная битва, ведь среди всех групп прибывших экспертов не было никого сильнее почтенного воина 9 звезд 8-9 этапа. А это значит, что почтенные воины могут только количеством победить марионеток уровня мнимого святого. Согласно оригиналу, Сяо Янь с Гусюнер и остальными победили свою марионетку первыми, и не ожидая других, они первыми ступили под ветви дерева. Их ждала смертельная иллюзия, но Сяо Янь смог выбраться. Кроме того, он помог дереву Бодхисаттвы избавиться от негативных эмоций темного бога. В прошлых видео на канале мы подробно говорили об этом. Далее, как показано в трейлере, Сяо Яня ждет легендарная тренировка под древним деревом, или 100 реинкарнаций. Сяо Янь буквально слился с ветвями, листьями и всем древним деревом. Когда он очистил его от злых эмоций, все эксперты, попавшие в иллюзию, были освобождены и появились рядом. Гусюнер узнала фигуру Сяо Яня в стволе дерева. Генерал Гу Циньян напомнил о легендарной возможности. Древнее древо Бодхисаттвы еще называлось деревом реинкарнации и познания. Оно могло предоставить таинственный эффект и позволить испытать 100 реинкарнаций. По слухам, те, кто подвергнется таким реинкарнациям, имеет шанс стать богом. Хотя это была только легенда, кто отказался бы от подобной возможности. Дерево Бодхисаттвы вознаградило Сяо Яня за оказанную им помощь. Как разумное существо, оно поблагодарило Сяо Яня, позволив пройти эти 100 реинкарнаций, или так называемую медитацию, под древним деревом Бодхисаттвы. Хунь Юй и Цзю Фэн мрачно наблюдали за этим. Они не могли не завидовать. Они предпочли бы, чтобы это преимущество было отдано им. Хунь Юй почувствовал некоторое сожаление в своем сердце, но было уже слишком поздно. Пространство в этом месте было созданным царством. Здесь никак нельзя было создавать пространственные колебания, и поэтому он не мог вызвать экспертов из клана Хунь, разломав нефрит своего клана. Неожиданно Хунь Юй и Цзю Фэн пришли в движение. Они превратились в 2 черные линии и появились под древним деревом Бодхисаттвы с такой быстротой, что никто не успел реагировать. Они оба высвободили Доуцы и беспощадно атаковали Сяо Яня. Казалось, они хотели пробудить Сяо Яня из его сна. Гусюнер попыталась остановить их, но не успела. Атака достигла дерева, но внезапно Хунь Юй и Цзю Фэн ощутили, что от места, куда они ударили ладонями, поднимается чрезвычайно страшная сила. Эта страшная сила тут же ударила по глазам Хунь Юя и Цзю Фэна. У них даже не было времени уклониться. Вся их защита из Доуцы рухнула, а они сами отлетели назад, как воздушные змеи. Их тела в воздухе образовали дугу, и они выплюнули свежей крови. Все присутствующие были поражены, когда увидели в одно мгновение пораженных Хунь Юя и Цзю Фэна. Они быстро и с некоторым шоком посмотрели на древнее древо Бодхисаттвы. Это было действительно необыкновенно. Гусюнер вздохнула с облегчением, увидев, что Сяо Янь не проснулся, но ее враждебность к врагам возросла. Гу Циньян остановил Сюнер. Он сам враждебно смотрел на людей из клана Хунь. Клан Хунь и племя Небесных Фениксов явно сотрудничали. Им было бы трудно одолеть их обоих, если они схлестнутся в кровавом сражении. Но самое главное, такая суматоха могла бы помешать Сяо Яню. К слову, Хунь Юй и Цзю Фэн передумали навредить Сяо Яню. Древнее древо Бодхисаттвы явно защищает его. Пока Сяо Янь находился в медитации, никто не мог уйти. Это пространство было удивительно мощным. Всем пришлось ждать пробуждения Сяо Яня. Понятие времени в этом месте было чрезвычайно расплывчатым, и все постепенно начали входить в свои тренировочные состояния.
Энергия здесь была наполнена большой жизненной силой. Она могла бы усилить каждого. Поэтому, чтобы не терять зря времени, все начали тренировки. Разумеется, в группе Гусюнер несколько людей все время наблюдали за группой Хуньюя и Дзюфэна. Они были готовы вступить в бой при малейшем подозрении. Так прошло около месяца. В течение этого месяца древнее древо Бодхисаттвы не проявляло никакой активности. Сяо Янь, который все это время неподвижно сидел, походил на застывшую статую. Он не двигался, и многие даже перестали ощущать его ауру. И вот, наконец, человеческая фигура, сидящая внутри, наконец дернулась. Глаза, которые уже не открывались целый месяц, медленно раскрылись под множеством потрясенных взглядов. Все смотрели в темные глаза этого человека. Казалось, они видели глаза старца, который знал все об этом мире. Такое чувство возникло из глубины души этого человека, и его невозможно было воспроизвести. Гусюнер радостно поприветствовала Сяо Янь. Остальные же буквально уставились на Сяо Янь. Все только слышали о тех, кто тренировался под древним древом Бодхисаттвы. Поэтому они не знали, какие изменения практик испытает после этого обучения. Сяо Янь растерялся, оказавшись во внимании стольких людей. Его взгляд остановился на группе Гусюнер. Он сказал пару слов, но все услышали пожилой тон. Древнее выражение, пронизывающее глаза Сяо Яня, медленно исчезло, когда прозвучал этот старый голос. Потом он полностью исчез. Сяо Янь встал с древнего дерева Бодхисаттвы и медленно шагнул вперед. На поверхности древнего дерева сформировалась рябь, когда тело Сяо Яня коснулось его. Его тело, словно жидкость, медленно скользило по несравненно жесткому древнему дереву Бодхисаттвы. Сяо Янь наконец вернулся. В глазах других он, казалось, провел всего 1 месяц в древнем дереве Бодхисаттвы. Однако он понял, что его душа уже испытала 100 реинкарнаций в древнем дереве. Если бы его разум не был сильным, он бы потерялся в этих реинкарнациях. К счастью, он пережил опыт с твердым сердцем. В течение короткого месяца он испытал слишком много жизней и слишком много смертей. Уровень опасности явно не отличался от битвы с настоящим святым. Этот месяц оказался не таким простым, как внешне казалось. Сяо Янь сложил руки и поблагодарил дерево. Генерал Гу Циньян подошел к нему и тихо спросил: «Твоя аура? Похоже, я не могу ее увидеть. Неужели ты уже прорвался на уровень мнимого святого?» Его тон содержал некоторое недоверие, потому что он удивился, что не может почувствовать ауру Сяо Яня. Такую ауру он не ощущал ни от одного элитного мнимого святого в клане. Но разве это было легко? Сяо Янь покачал головой. Он не лгал Гу Циньяну. В настоящее время ему еще предстояло прорваться на уровень мнимого святого. Но тем не менее, он действительно стал намного сильнее. Истинный пик почтенного воина 9-й звезды. Сейчас Сяо Янь достиг 9-го этапа развития почтенного воина 9-й звезды. Спустя этот месяц он достиг того уровня, которого не могли достигнуть другие, проведя даже десятилетия за тренировками. Эта скорость была очень шокирующей. Но Сяо Янь понимал, что 1 месяц в глазах других оказался для него целым столетием. В этой сотне реинкарнаций Сяо Янь использовал 100 лет, чтобы очистить свою доуци, и неоднократно сжимал ее. Только тогда доуци в его теле прошла через 9-й этап, и он достиг истинной вершины могущества на уровне почтенного воина. Такого рода скорость не могла считаться быстрой. Вместо этого она оказалась относительно медленной. Однако Сяо Янь очень осторожно относился к силе, которую он получал из ничего. Даже эта сила, полученная в результате прохождения через реинкарнации, неоднократно подавлялась им. Он не позволял своим силам слишком сильно взлететь. Его амбиции были чрезвычайно велики, и он не хотел жертвовать своей будущей выгодой для некоторых небольших преимуществ. Гу Циньян был поражен, ведь не мог видеть Сяо Яня насквозь. Сяо Янь внезапно повернулся к Хуньюю и Дзюфэну и всем остальным. Каждый из них высвободил свою доуци. Они ледяными глазами смотрели на него. Каждый из них готовился атаковать, если тот проявит малейшие признаки враждебности. Что же будет дальше? Что сделает Сяо Янь с врагами из клана Хунь и Небесного Феникса? Рассмотрим в следующем ролике. Как всегда, наберем 2000 лайков и выйдет продолжение. Большое спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал и всем пока.